Последите канал. Здравствуйте, с вами я, Анастасия Мусатенко, и в эфире передача кастинг на нового ведущего. С нами в студии находится генеральный директор телерадиокомпании Кировоград Андрей Богданович. Ну, опять же, никто не пришел, поэтому у меня есть два часа свободного времени, которые не оплачиваются. А нет. И вот, появился первый ведущий. Кто это? Как зовут? Встречайте, Дмитрий Гренди! О -о -о, потому что есть Алёшка у тебя! О -о -о, Настюха! <плев> О -о, здоров, Коля. Андрей. Да ладно, Андрюха! <с Surf> Дмитрий, ведите себя попроще, мы в прямом эфире. Да-да, у нас бывает и такое. Итак, первый вопрос к нашему участнику. Чего вы сюда приперлись? Ну, в детстве у меня была мечта, но перед этим была психологическая драма. Мама сдала меня дом а потом меня оттуда взял тот, кому я благодарен больше всего, Юра Тушевский. Ну сейчас Юра работает в Ломбарде ему там помогает там что по делам да. А так у меня желание принести вашему каналу популярностью у девушек? Uh -huh. Среди возраста среди девочек 12-14 лет. Настя, уволь. Дмитрий, что вы умеете делать? Ну так-то это мота, а в душе ведущий. Еще я умею делать массаж. Настя, я сказал уволю, будем искать так, мы Все, все, все. Дим, к сожалению, вы нам не подходите. Как не подхожу? не, плав... не приглашает. На сердцах трех